Уважаемые телезрители, лицейский калейдоскоп продолжает сегодня наш выпуск своеобразный, интересный и очень глобальный, поскольку мы находимся в Апостоловском районном лице-интернате, и это, наверное, одно из самых энергосберегающих учреждений нашего города, а может быть, даже и района. Рядом со мной заместитель директора по научно-методической работе Волкова Нина Алексеевна, которой мы попросили рассказать о том, какое же мероприятие проходит сегодня здесь, в стенах вашего учреждения. Это праздник. Ой, сегодня у нас в лице действительно очень большой праздник. Прежде всего потому, что сегодня вечером в 18.00 в Доме культуры юбилейный будет дан старт запуску проекту «Энергоэффективная школа». В этом проекте берут участие 55 школ Украины. Понятно, что для нас это огромная честь быть энергоэффективной школой, но к этому мы пришли не сразу. И это не означает вовсе, что мы обязательно там победим. Но мы будем очень стараться, потому что мы хотим представить район, наше базовое предприятие ДТК Криворожскую ТЭС, наш город Зеленодольск, который должен стать городом энергоэффективности, представить достойно. А пришли мы к этому уже третий год подряд. На базе нашего лицея существует программа, в которой мы берем участие. Это программа выпряжающая свита для столового развитку. И вот в этой программе мы выбрали направление ⁇ Энергоэффективность ⁇ Конечно, это первое событие. Второе событие сегодня у нас. У нас заканчивается необыкновенная экономическая игра. День рыночных отношений в лицее. Игра тоже была посвящена энергосбережению. Сегодня, И наша... подведение итогов. сегодня будет подведение итогов. Сегодня наши ученики получили право, лицензию на открытие четырех предприятий. У нас будет работать сегодня галерея арт энергосбережения у нас будет сегодня работать лицейский театр кукольный театр и театр агитбригады промень у нас сегодня начинает работу рекламное агентство в котором изготавливаются все самые разнообразные проспекты по энергосбережению потому что впереди нас ждет 11 ноября это всемирный день энергосбережения ну и четвертый у нас будет работать кафе тепло в котором мы хотим показать что мы действительно знаем как сохранить хранят сегодня тепло наших душ, тепло наших учеников, тепло сердец наших. Ну и третье событие, которое нас сегодня ждет, это очередное заседание Координационного совета. Судя по интерьеру, это будет круглый стол. Откуда гостей сегодня принимаете? Мы сегодня принимаем гостей отовсюду. Во-первых, у нас присутствуют представители Днепропетровского института после дипломного образования, наш непосредственный руководитель Карпани Ирина Семеновна. Но ну, а поскольку сегодня будет торжественный запуск, у нас присутствует член жюри, наш координатор, наш руководитель, с которым мы сегодня познакомились. Это Калиенко Анатолий Григорьевич, это кандидат технических наук, это профессор, это очень уважаемый человек. И, кстати, вот за эти буквально два часа, которые мы общались, мы получили огромную массу информации для себя. Сегодня у нас присутствуют э, люди, которые, ну, наверное, нас поддержат, конечно, это представители те, кто разрабатывали этот проект и которые помогают его реализовывать. Но я думаю, что это будет очень интересный разговор. Инна Алексеевна, сколько же времени вам понадобилось, чтобы вот провести такой объем работы, такую подготовку и уже иметь такие результаты? Ведь вы давно этим занимаетесь. Вы знаете, мы занимаемся этим проектом ради интереса. Нам очень нравится всем – детям, взрослым, родителям. Мы сегодня на родительских собраниях провели эту работу. Мы видим, как встречают наших Машу и Медведя в детских садах. Мы сегодня готовим огромное представление о где дети наши, Буратино, Мальвина, будут рассказывать нашим малышам, что нужно сделать. А у меня в руках вот сегодня книжечка. Эта книжечка посвящена девочке Теплынке. Это один из персонажей и одно из условий э, участия в этом проекте. Не прошло буквально недели, наши дети написали стихи и готовы эту книжку сегодня опустить по младшим классам нашего города Зеленодольска, чтобы дети знали, почему нужно сохранять тепло. Я думаю, что просто речь не идет о том, сколько потрачено. Важен результат. А результат, я думаю, что если мы каждый сегодня придем домой и будем думать, что у нас горит лишний свет или где-то у нас уходит тепло, это, наверное, будет наш общий результат, вклад в общее дело нашего государства. Потому что энергосохранение – это одна из сторон ну, личности человека грамотного, знающего, живущего завтрашним днем. И если уж честно говорить, в Европу можно смотреть по-разному, идти по-разному. Можно иметь простые окна и быть европейцем. Но если мы выиграем в этом проекте – то единственное наше желание, чтобы все-таки наши окна стали европейского образца, и чтобы все-таки действительно мы приблизили все всех наших учеников и сами к европейскому образу жизни. Мы постараемся это сделать. Нина Алексеевна, мне хочется лишь сказать о том, что когда с таким вдохновением и гордостью о своем учебном учреждении говорят педагоги, значит результат должен быть высоко эффективен. Пусть в ваших окнах всегда будет тепло и свет. А можно я пользуясь случаем, все-таки скажу слова огромные, слова благодарности районному отделу народного образования, который поддерживает нас во всех этих начинаниях. Конечно, хотелось бы сказать сегодня слова благодарности руководителям района, потому что и рай администрация в лице Леонова Андрея Владимировича, и рай рада в лице Савченко Андрея Владимировича, ну и, конечно же, депутатского корпуса, потому что члены координационного совета – это депутаты районного, городского уровня. Мне хотелось бы сказать сегодня слова благодарности Зеленодольскому городскому Совету, потому что не было случая, когда мы бы обратились к ним и они бы нас не услышали. И, конечно же, самый низкий поклон и слова благодарности депутату областного уровня Сергею Михайловичу Дегтяренко, который понимает, что сегодня нам нужно. Но и коль говорим о том, что мы действительно горим, нас поддерживает в этом начинании депутат Верховного Совета Шпенов Дмитрий Юрьевич. Потому что для нас... Когда мы получили от него письмо, и он нам сказал, ребята, вы стоите на правильном пути, это был настоящий праздник. Мы ходили с такой гордо поднятой головой, потому что увидели, там в Верховном Совете видят то маленькое, что делается в обыкновенном сельском лицее. И когда такие преподаватели работают в школах нашего города, можно быть спокойным, что энергоэффективность будет на должном уровне. Спасибо, вам Спасибо с вашего позволения. Мы немножечко поговорим с вашими гостями. Конечно, обязательно. Гость нашего города и Апостолского районного лицея-интерната сегодня профессор Полтавского научно-технического университета, кандидат технических наук Алиенко Анатолий Григорьевич. Сегодня ваша заслуга в этом мероприятии какова? Мы обеспечиваем методическую и научную базу развития этого проекта. Но когда я думаю об этом проекте, мне приходит в голову такая мысль, что люди учатся всю жизнь. Но к этому их заставляет сама жизнь. Но все-таки основы образования он получает в школе. Поэтому как он будет думать, как он будет в жизни вести себя, зависит очень многое от школы и, наверное, от высшей школы в том числе. Поэтому мы поставили себе за цель сформировать основы курса энергосбережения, который является интегрированным и в школе, и в высшем учебном заведении. То есть, если начиная с 6-8 класса, ученик будет понимать, что такое энергия, почему ее надо экономить, как это связано с экологией, а потом все это обучение он продолжит в высшей школе, то мне кажется, что от этого будет только польза. Ведь в принципе, какие задачи интереснее решать? Сколько, трубы вливает, сколько воды вливается в бассейн и сколько выливается? или задача по физике должна выглядеть чисто абстрактной, или она может выглядеть чисто практической. Например, сколько сэкономленной энергии, и сколько вы за это заплатили, и сколько при этом вы должны еще и державе. Все эти проблемы являются, мне кажется, очень важными, и действительно человек должен учиться об этом, этому всю жизнь. А ваши педагоги помогают конкретизировать их конкретный учебник, правильно? Ну, конечно, это общая концепция, а она веществлена в учебниках. Первый учебник – это учебник, разработанный для школ. Этот учебник утвержден Министерством высшего образования как базовый для школьного курса. И есть еще два учебника, два учебника для высшей школы. Они тоже утверждены Министерством как базовые учебники для курса. Энергосберегающие университеты уже, то есть от школы, от садика к, уни... к школе и от школы к университету. Анатолий Григорьевич, а в будущем что в перспективе Мне кажется, что перспектива нас должна быть такая: то, что энергоносители будут увеличиваться, это неоспоримый факт, и все большее количество людей это понимают. Потому что нынешняя ситуация, она не может долго продолжаться, когда государство субсидирует цены на основные виды топлива. Поэтому в будущем мы хотя бы должны удержать плату за энергоносители на том уровне, на котором... Мы находимся сегодня в условиях увеличивающихся тарифов, а путь к этому только один энергоэффективность. И энергосбережение. Анатолий Ильич, да. я вам благодарна сегодня за эту информацию, за то, что вы у нас в гостях. И, наверное, мне высокопарные слова будут звучать таковы, что мы сегодня думаем о будущем, о будущем наших детей, а оно зависит и от энергосбережения. Спасибо вам большое за ваш труд и в вашем лице, вашему педагогическому коллективу. Всего доброго. Начальник отдела по эксплуатации зданий и сооружений капитального строительства ДТ Криворожская ТЭС Березовский Игорь Витальевич сегодня здесь не случайно. Да, сегодня мы уже не первый раз здесь собираемся. Дети ⁇ это, как говорится, наше будущее, и лучше, чем им мы больше никому, наверное, не сможем э, вложить в голову и в сознание вопросы энергоэффективности. По вопросу этому мы уже ведем здесь, ну, больше года работу, достаточно много сделано, проходили много конкурсов, дети к этому относятся с энтузиазмом, поэтому я достаточно уверен в том, что результат у нас будет положительный. у нас очень очень мы сегодня даем запуск проекту, причем проект, который охватывает тот эксперимент, не только на Днепропетровской область, но и в Украине в данном проекте. Поэтому сегодня мероприятие для нас очень важно. Сегодня система образования очень нуждается в такой солидной поддержке, в любой поддержке Поэтому я желаю удачи Инна Алексеевна вам, как руководителю, желаю удачи нашим учебным заведениям, компании ДТЭК в этом тесном сотрудничестве. Пусть она будет на благо нашему городу, на благо всей системы образования, на благо нашей страны. Я думаю, что таким потенциалом будет только благо. Мы понимаем, что энергоэффективные и энергосберегающие технологии – это веяние не завтрашнего дня, а уже сегодняшнего на районном бюджете, за счет районного бюджета содержится вся социальная сфера района. Это и здравоохранение, это и, конечно, образование. И именно процесс воспитания и заложить основы и фундамент понимания энергосбережения, энергоэффективности, насколько это актуально, с кого же начинать, как не начинать с учебных учреждений, со школьной скамьи. И мы будем продолжать активно эту работу, будем поддерживать талантливую молодежь нашу, Аказуватися числі содействие і внедрять всі технології, всі розробки на території нашого раю. Міська рада повністю повністю підтримує цей проект, який розпочинається тут на Зеландорській землі, на Зеландольській міській території і у цих стінах нашого Арлі. Я хочу сказати, що завдяки співпраці із колективом Армі нам був отриманий грант. За яким ми сьогодні виконали модернізацію е, трубопроводу е, тепломережі, яку ми вже сьогодні отримали. Тобто, коли при презентації проєкту е, нам було сказано, що в нас існує ліцей, що існує агіт бригада, так можна назвати, так. Да, що є от колектив вчителів і колектив дітей, які цим зацікавлені, і які вже сьогодні практично. Е, Агітують про енергозбереження, які уже сьогодні розуміють цю проблему. То, можливо, це був один із внесків, який європейці оцінили, завдяки якому Зеленодоль сьогодні отримав грант. Так що я хочу вам подякувати і це вже на сьогодні є практичний результат. Я вважаю, діяльності нашої спільної діяльності з ліцею наш фаміте. Мы должны показать всей образовательной сфере Украины пример, и не только, например, извенодовская, что без воспитания энергобережливого, культурного в этом отношении молодого человека, школьник, студент, производстве, ученый, мы не достигнем, уважаемые коллеги из э, лаборатории э, устойчивого развития Украины. Від іменно компанія Detex стали висчайше задачі через висчайшу енергоефективність прийти от до тому бажаному далекому результату або стійкому розвитку в общества. Сьогодні цей проект стартує в Апостолівському районі, а його центром стає пілотний заклад Апостолівський район. У місті окраса працює, світло і тепло, вона людям дарує і раді світого зроста до небес підтримує нас у нас! nas praias. Right.